Привет, я Симбочка-младший. Привет, меня зовут Бентик. Эй, Симба, ты что там в чемодане развалился? Ну, хозяин, тут так уютненько. Ой, да, почищай мне тут подбородочек. Симба, а что ты там делаешь? Бентик, это мое местечко, уходи. Интересно, а что там на такое местечко, дядя Симба? Ну, хоть сейчас обязательно это местечко. Так, вылизываемся. О, кто тут? О, никого нету, ну ладно. Бентик, я же тебе сказал. Бентик, ты что делаешь? Ой, ну ладно, заберу. Ну, это тоже хорошее местечко. Симба, мне кажется, дядя Симба тебе лучше местечко. Может быть, тоже попробую тебя забрать. Дядя Симба, а ты там себе вылизываешь? Вот где-то у меня тоже есть котик. Вот он, ах, я не имею такое хорошее местечко. Бентик, ты же уже забрал местечко. Зачем ты идешь к Симба? Дядя Симба, ты такой хороший. Симба, ты знаешь, какое самое лучшее местечко? Это я. Ой, Бентик, ну все, все, хватит. Хочу уходить. Ух ты, Бентик, я ж тебе поверил. Ну все, пошел. Эй, хватит, ты тут уходи с моего местечка.